У нас на площадке появился вот такой замечательный камин, который станет сердцем нашего демонстрационного дома. Данный камин производства завода Остов, модель P2S 8457. Масса камина составляет более 350 килограмм. В чем заключается особенность вообще этого камина и в целом каминов завода Остов? Особенность того, что это не простая топка, она двухсторонняя. Имеет два стекла, фронтальное и боковое. То есть больше обзор огня. Камин центральный, и он занимает основное место в помещении. С любой точки помещения хороший обзор огня. 4-миллиметровая сталь, стены футированы 3D-панелями. Специальная это фирменная вещь завода Остов. Выглядит стильно и надежно. Дверь поднимается вверх у этой топки. Также есть возможность чистки стекла, то есть это боковое открывание.